Рыболовная семья, всем привет! Это Димон, Днестр снасти. Смотрите, подписчик мой Александр с Одессы попросил ему навязать монтажи на карпа. Вот, ребята, смотрите, попросил меня 5 видов макушатников с шайбы на 2 крючка. Попросил флет 5 вариантов на 1 крючок. И 5 вариантов на 2. Поводки меняются, то есть на быстросъеме все четенько. Так что, ребята, кому понравятся такие монтажи, пишите, звоните, обращайтесь. Только правильной снасти, а Димона Днестр снасти. Всем спасибо, всем хорошего настроения.